Едем сейчас в центр. Кстати, всем привет! Сегодня у нас очередная покатушка по селу, так сказать, не по бездорожью, как обычно, а по селу. Да. Едем сейчас к другу, он меня уже ждет. Сегодня я на питбайке Avantis 150 Classic 2017 года. Надо было поехать сразу там, а я поехал тут.
блин. Братьев тоже нормально. Я думал, вообще никто не катает. Оказывается, нет. Еще не прошло то время, когда вот он, мотик. Мотик это вообще еще есть тут аппараты. Чисто 4 бактерия. Нормально, нормально. Вообще кайф. Страшные кочки. мотоблоке прям до мотора достал. А когда его чинить-то будет? Не знаю, никогда, наверное. Тут машина провалилась. Ну не прошло и года, мы завелись, теперь я. Ой, блин. Нормально я с места тронулся.
Ой-ой-ой. На таком непонятном моменте видео подходит к концу. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Ждите новых видео. Ну, с вами был я, Денчик. Всем удачи и пока.